В Российской Федерации 25 миллионов человек курит. Среди них 4-5 миллионов – это люди, которые курят электронные сигареты. 8 миллионов человек в год умирает от табачной зависимости. Среди них есть и пассивные курильщики в довольно-таки высоком проценте. И есть миф о том, что главное негативное последствие курения – это рак. Но я могу сказать, что там много конкурирующих последствий. Одно из них – это развитие Хоббл, хронической обструктивной болезни легких, и эмфиземы в рамках нее. И Хоббл характеризуется тем, что у нас просто прогрессивно снижается скорость воздушного потока. Бронх становится более узким, чем должен быть, и это характеризуется одышкой. То есть у человека возникает одышка, с которой сложно что-либо сделать даже с помощью современных фармакологических средств.